Доброе утро всем! Доброе утро, дорогие друзья! Приветствуем вас на нашем проекте «Новый человек, новая земля». И мы, Ольга и Владимир, с вами на утреннем занятии. Сегодня 4 января. Мы с вами как-то так, для нас с Владимиром очень такой прошел переход в Новый год. Символически, можно сказать. Очень так легко и просто. И это хорошо. Спокойно, во всяком случае. Сегодня давайте проведем работу. Будет вещать матушка. Послушаем, что она нам сегодня будет вещать, и проведем соответствующую работу. На самом деле мы сейчас затрагиваем очень серьезную тему семьи. Мы затрагиваем сейчас те искажения, которые были, те воздействия, те деструктивные программы, которые были введены в эту огромную систему. Потому что на самом деле семья, уже мы говорили, это мощь нашего общества. И удар был очень хороший нанесен именно по семье. Поэтому сегодня мы с вами также будем работать с искажениями в этой области. И матушка нам сегодня даст еще свой материал. Итак, любимые, давайте настраиваться. Настроимся сейчас на самих себя. Делаем глубокий вдох. Выдох. И на дыхании ощущаем и чувствуем, что мы собранные, сконцентрированные. Внутри нас проявлен Творец, Богоприсутствие. Ощутим сияние Бога внутри нас, сияние богини, сияние Христа. Ощутим в нашем священном сердце лик Отца, как огромное солнце. Давайте подышим, активируем это солнце внутри себя. И ощутим свое богоприсутствие. Азм есмь, богоприсутствие здесь и сейчас, во всех мирах и пространствах. Азм есть бессмертная душа, Азм есть бессмертный дух, Азм есть сияющее существо света, Азм есть Бог, Творец. И сделаем глубокий вдох. Это вдох этого Бога. И на этом вдохе мы говорим, что Азм есть Бог, Творец. И я часть этой огромной Вселенной. Я часть этой огромной галактики. Я часть этого великого творения. Ощущаем и чувствуем это великое творение вокруг себя.
Еще раз делаем глубокий вдох Бога из себя. Чувствуем, как активируется и открывается вертикальный столб энергии, 7-й центр, 8-й, 9-й, 10-й центр. И вдох Творца, проявленного в нас, возвещает всему миру о нашем Богоприсутствии. О нашей любви. Мы сейчас ощущаем и чувствуем этот божественный свет, как он распространяется и как он на выдохе отзывается в нас. Азм есть любовь. Матери, великой богини. Делаем опять вдох Матери. И выдох. Отзвук этой любви. И чувствуем расширение на вдохе Бога, Творца, и на выдохе. Вдыхаем любовь. Выдыхаем благодарность. Вдыхаем любовь ко всему сущему. И выдыхаем благодарность. И расширяемся. И входим в поток света. Вертикальный столб света наполняет сейчас нас, очищает нас и успокаивает внутри нас все, что необходимо сгармонизировать и успокоить. Это энергия спокойствия, и это энергия внутреннего мира. Это энергия внутреннего творения, изящного, красивого, чистого. И просто почувствуйте, позвольте вот этой энергии литься внутри себя. Она просто льется, не надо контролировать ее. Она есть, она естественным образом просто льется через нас. На вдохе мы сейчас принимаем этот свет, проводим через все свое тело и выдыхаем Матушку Землю. Азм есмь, Земля, планета. И почувствуйте, как раскрылись ваши стопы, раскрылся ваш копчик, раскрылись стопы, раскрылся позвоночник. И мощный столб света проходит через нас. Мы все светопроводники. Мы все проводники света. Мощный энергетический столб мягкой, нежной, чистейшей энергии проходит через нас, проходит через позвоночник, через стопы. Стопы раскрылись, развернулись, копчик раскрылся, развернулся. И вся эта энергия
передается Матушке Земле. Мы говорим: Матушка Земля, прими наш свет, любовь, благодарность. Свет единого прими. Любовь единую прими. Жизнь единую прими. И мы несем Матушке этот чистый поток света. И Матушка Земля с радостью принимает наш свет. Наши световые тела также сразу активировались, распустились внутри нас. А теперь почувствуйте, какой поток пошел уже горизонтально через наше сердце, меркабический поток любви, поля любви. Они раскрываются внутри нас, распускаются, разворачиваются по обе стороны. И мы чувствуем себя, свою многомерную суть, здесь и сейчас. Азм Есмь, сияющее многомерное существо света, здесь и сейчас. И Азм Есмь, Бога присутствие. И сейчас в этом состоянии, в этом потоке, просто вы проявите свою волю на устранение, на освобождение, на очищение всего того, что сейчас вам мешает. Всего того, что поднялось. Поднялась какая-то обида, какая-то тревога. У кого-то поднялись какое-то раздражение. Просто в этом потоке мы с вами пребываем. И этот поток Святого Духа все внутри нас упорядочивает. И мы сейчас отпускаем все сущности раздражения, все сущности обиды, все сущности тревоги, все сущности нужды, все сущности злости, агрессии. Мы отпускаем сейчас в этом потоке. Из себя выпускаем все сущности. Мы вас любим, мы наполняем вас любовью, мы вас принимаем, и вы свободны. И вы свободны. И в этот поток вылетает сейчас из вас все накопившееся, все поднявшееся, все, что отслужило, отработало. Мы с благодарностью и любовью отпускаем все свои страхи. Что-то не получится, что-то не сложится. Все свои страхи получить перемены. И мы настраиваемся сейчас в этом потоке, в огромном расширенном состоянии на наивысшую реальность, наилучшую реальность и на создание этой реальности. И пусть этот год, это время поможет нам проявить себя самым наивысшим образом. И обязательно до Рождества давайте еще раз пересмотрим все свои программы, как мы хотим взаимодействовать с этим годом, с этим пространством. Именно что мы хотим в этом пространстве для себя развернуть и раскрыть. И я вам обещала, что мы сделаем такой мастер-класс, проведем его. И все вместе активируем этот промежуток времени для себя.
Мы его обязательно проведем либо 8 числа, либо 10. Посмотрим. Итак, мы сейчас с вами в потоке. В этом потоке. Чувствуем себя расширенными, свободными, легкими, чистыми. В этом потоке мы с вами соединяемся всеми сердцами. Вся наша группа сливается в единое сердце Мастера Бога Присутствия. В единое, с единым сердцем мы сливаемся с Матушкой Землей. И сливаемся с энергией центрального Солнца. И в этом расширении мы телепортируемся, поднимаемся наверх. Легко, свободно, в поле группы. Поднимаемся наверх. Хорошо. И мы оказались с вами в нашем поле творения. Еще поднимаемся. Отлично. И мы в этом поле творения, в этом пространстве дома. И в этом пространстве дома мы абсолютно свободны, абсолютно чистые, абсолютно проявленные. Мы здесь полупрозрачные, многомерные существа света. Здесь мы звучим на одной волне со всеми просветленными душами, со всеми мастерами. Мы на одной волне. Мы звучим как Богоприсутствие. Мы звучим как любовь. Мы звучим как свободное существо света. И вот в этом пространстве звучания нас слышит Отец, Матушка, Христос, энергия Христа. Нас слышат все ангелы, все архангелы, все миры, все пространства, высшие миры. Да, нас слышит здесь Галактический Совет. Нас слышит здесь команда, которая сейчас убирает старую матрицу, которая сейчас убирает все старые программы. И мы являемся частью этой команды, потому что очень большая работа происходит на планете, ювелирная, грандиозная работа. И мы часть этой команды, которая разбирает матрицу дуальности, трансформирует, уничтожает, убирает, очищает, зачищает, просветляет. И это прекрасно. Таких групп света сейчас много. И мы все помогаем планете Гая освобождаться, очищаться. И давайте почувствуем сейчас свою ценность, свою грандиозность, свое участие и свое состояние сотворца. И вот в этом состоянии нам показывают сейчас, как меняется Земля. Просветленная планета Земля набирает свои обороты. Это чистая планета. Это то пространство пятой мерности,
которая сейчас простраивается внутри нас, простраивается вокруг нас, простраивается сейчас уже как материальная основа на планете. Создается новая Земля. И для нового человека, для человека шестой расы. И эта новая планета, новая Земля, она обладает абсолютно другими качествами. Она обладает абсолютно другими характеристиками и другим звучанием. Это звучание единства. Это звучание чистоты. Это звучание любви, священной любви, священной земли, священного единства. И здесь правят совершенно новые законы, которые мы с вами еще пока только учимся открывать для себя. Но мы проявляем волю, что все, что необходимо от нас проявить на этой просветленной планете, пусть проявится для всего человечества, для всего рода человеческого. Все, что важно, все, что ценно, все, что созвучно и синхронно этому пространству, пусть проявится по законам мироздания, по законам Вселенной, по законам галактики, по законам нового человека. Здесь все синхронно, все созвучно, все едино. И Отец и Матушка сейчас приветствуют нас. Здравствуйте, любимые наши милые дети. Мы приветствуем вас в нашем священном пространстве сотворчества. В этом пространстве вы проявляете себя как сотворцы. В этом пространстве вы проявляете себя как богоприсутствие. И вы проявляете себя как часть нас в себе. И мы вместе с вами начинаем этот созидающий, увлекательный, интересный путь. Проявление себя абсолютно в новом звучании. И Матушка сейчас обнимает и касается каждого из нас. Говорит: любимые, прекрасные наши души, дети, почувствуйте мое касание, почувствуйте мои объятия, ощутите и почувствуйте себя в этих объятиях. Вы в объятиях любви. Вы в объятиях самого себя, проявленного в своей мощи и силе. Побудьте в этих объятиях, ощутите свое единство со всеми присутствующими душами в этом огромном поле творения. И зазвучите здесь этим единством. Пусть каждая душа, каждая частица зазвучит, синхронизируется
Когда вы звучите здесь, матушка говорит, создается красивая мелодия. Здесь вы все звучите по-особенному. Ваша уникальность проявлена. Ваше звучание проявлено согласно вашему энергетическому узору, согласно вашей энергетической сути, вашей гениальности, вашей уникальности. И нам с Отцом хочется, чтобы вы звучали еще ярче, еще сильнее, потому что этот звук, эта мелодия, это музыка, музыка единого, звучание и музыка единого совершенства. Научитесь дарить себя в этом пространстве. Научитесь настолько быть дарящими, открытыми существами, чтобы ваш звук звучал внутри вас прозрачно. Чтобы вот этот ваш звук души единого, сознания единого, мудрости единого, дух единого, выпустите его из себя, своей волей. Я проявляю волю и дарю из глубины своей сути, своей уникальной, грандиозной сущности света, все свое звучание, всю свою истинность, все свое совершенство, всю свою красоту души и духа, свою гениальность, уникальность. И сделайте такой внутренний выдох. Из глубины сути, из атома света, которого вы состоите, кванта света, которым вы являетесь. Почувствуйте, как этот квант звучит единым. И вот этот звук единого принесите сейчас через всю свою суть. Вы можете ощутить это как яркое солнце внутри себя. Которое на вдохе и на выдохе расширяется и еще сильнее, и еще больше, и засвечивает внутри вас все органы и системы, все клеточки, все световое тело. И вы становитесь просто волной звука, сияющей, многомерной волной звучания. Чистый свет, чистая любовь, совершенство духа единого.
Побудьте, любимые, сейчас в этом пространстве, ощутите его, примите его, подарите его. Свет единого заполняет все наше поле творения. Звук единого заполняет все наше поле творения. Любовь единого заполняет все наше поле творения. Все пространство внутри вас, вокруг вас. И мы просто звучим. Услышьте это звучание внутри себя. Этот звук пробуждает внутри вас спящие участки мозга единого. Он пробуждает внутри вас клеточную память. Он пробуждает внутри каждого из вас все, что важно вашей душе вспомнить, активировать внутри себя и передать мир. Это знания, это умения, это навыки, это характеристики богоприсутствия. Так зарождается человек на планете Земля. Человек, Бога-человек. Почувствуйте, как я касаюсь каждого из вас. С великой любовью настраиваю ваше звучание на единый камертон единого. Отдайтесь этому процессу и позвольте ему просто произойти. Наше поле творения стало очень-очень большим. Оно заливает сейчас все пространство Земли. Просветленная планета усиливается в этом поле, раскрывается, расширяется, приумножается. И вот в этом звучании единого мы обнимаем себя, обнимаем поле единого и обнимаем планету. Новый мир, как внутри себя, так и вокруг себя. И в этом мире только свет, только любовь, только благодарность и совершенство. Совершенство, качество совершенства. Полное принятие, вселюбовь, всепринятие, всечистота, всемудрость, всеистинность, всерадость, все мирия и все сотворчество, все звучания. В этом пространстве мы есть истина.
Сейчас вы можете почувствовать, как активировались участки вашего мозга, спящие до этого, как активируются в этом пространстве единого ваши сверхспособности. Пространство единого – это мозг, сверхсознание единого, сознание Христа. Все это в нас, все это в вас, все это пробуждается. Все очень долго спало. Все очень долго находилось в доактивном состоянии. И сейчас снимаются все запреты со спящих участков мозга, и по мере вашей готовности происходит активация сверхспособностей. Энергия Христосознания – это энергия единого. Пробуждается в каждом из вас. Именно она активирует все поля сознания, активирует все файлы в вашем поле биокомпьютера и приводит к синхронности, к звучанию единого, к самореализации и раскрытию внутри вас сверхспособностей, сверхвозможностей, сверхмощи и силы. Вы обретаете очень могущественный потенциал. Это потенциал не просто развивает, этот потенциал творит. И дальше мы с вами будем использовать этот творящий потенциал. Использовать этот импульс Христосознания и творить в сотворчестве себя совершенным и единым. Творить Христа внутри себя. Этот импульс, наше поле творения, оно сейчас не просто расширилось, оно сейчас раскручивается внутри каждого из нас со скоростью света, активируя импульсы Христосознания. Давайте побудем еще немножко в этом состоянии. Ощутите и почувствуйте, что вы все знаете. Абсолютно все вам открыто. Вы все видите. Вы все знаете. Вы знаете ответы на многие вопросы. И все, что вам важно, вы абсолютно знаете. Вы все начинаете видеть. Вы все начинаете знать. Вы все начинаете принимать. Позвольте импульсу всемогущества внутри вас проявиться.
И когда вы, любимые, задаетесь вопросом, как это сделать наилучшим образом, и в импульсе сотворчества ищете результаты, не ищите их снаружи. Опирайтесь только на внутреннее знание. Опирайтесь только на внутренние импульсы. Я знаю. Дух знает. Дух уже это делал. Дух уже имеет этот опыт. Я знаю, я слышу, я вижу, я чувствую. Я принимаю новое решение Духа. Я принимаю перемены в свою жизнь. Я все принимаю. И вот это поле, творящее единство, поле Христосознания, которое активировалось в каждом из вас, поле всемогущества, мы сейчас передаем Матушке Земле через ядро планеты, через сердце планеты. Эта энергия наполняет все пространство планеты. И люди обретают эту силу по мере своей готовности. Она касается через звук каждого подготовленного человека и пробуждает. И также мы проявляем волю на полное абсолютное освобождение всего человечества, всех предков рода, всего древа от старых программ матрицы дуальности, от старых программ разделения себя с Богом, разделения себя с землей, разделения себя в семье, разделения себя с народом, с людьми, с душами, с духом, с телом, с природой, с космической семьей, с высшим Я. Все матрицы дуальности разбираются. Планета освобождается. Время любви настало. На планете рассвет. Он набирает силу, он набирает мощь. И мы радуемся этому рассвету внутри себя и на планете. И мы благодарим, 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 благодарим Матушку Землю за ее уникальный путь, себя за наше прозрение, как Бога-человека, Бога-присутствия. Благодарим все пространство, которое создается для нас невидимыми мирами и помощниками. Благодарим устаревшие программы и отпускаем с миром. Отпускаем войну, отпускаем боль, отпускаем жертвенность, страдания и мир, всемирие, все любовь, все радость, все счастье, все творчество, все знания и все мудрость
проявляются, проявляются, проявляются через нас на планете. Матушка Земля впитывает все эти качества, все это богоприсутствие в себя и отдает. И мы с вами, человеки, также впитываем и отдаем. Остаемся звучать на этой волне. Матушка благодарит нас, касается каждого и благословляет нас на проживание еще одного нового опыта. Живите как сотворцы, созидайте свой мир как сотворцы и любите себя в этом мире. Раскрывайте внутри себя Христосознание, сверхвозможности. Все в вас. Старая игра заканчивается, закончилась. Все завершается. Вы носители нового мира на Земле. И мы благодарим вас. И мы благодарим Матушку, Отца, поле творения. Сейчас почувствуйте звук внутри себя. Звук единого. Чистоту, совершенство, любовь, радость, творчество. Еще раз обнимаем себя, любим через себя весь мир, всех людей, всех детишек. Обнимите сейчас в своем поле огромной любви свою священную семью, своих родителей, предков, даже если они ушли. Обнимите свое древо рода. Обнимите своих родителей, маму, папу. Обнимите своих детей. Обнимите своих любимых, близких, любимых. Обнимите, обнимите, обнимите внуков, внучек. Обнимите всех. Наполните их этой красотой, чистотой, любовью, радостью, обновлением. И вот этим импульсом сверхсознания, Христосознания. Вы большой, могучий, сияющий существо света. И в этом существе света вы звучите, вы обнимаете близких, родных, город. Мир. Все в нас, мы во всем, и нам все открыто. Благодарим Матушку, благодарим
матушку в себе, отца в себе, мир в себе, Христа в себе, землю в себе. Благодарим, благодарим, благодарим. Любим, любим, любим. И на этой замечательной, прекрасной волне звучания мы с вами проживаем этот день. Мы все в объятиях единого, в любви единого, в чистоте и совершенстве единого. И мы желаем всем доброго, светлого дня. Вдыхайте единое, чувствуйте единое вокруг себя и внутри себя. Благодарим, благодарим, благодарим. Возвращаемся в свои тела. Возвращаемся в свои тела. Все тела вернулись. Все в нас. И мы во всем. И благословляем себя на этот день. И проживаем его в радости, в любви, открыты чудесам. И сейчас время волшебства, время чудес. Поэтому уделите часик себе времени. Можно войти в медитацию и просмотрите, как вы хотите простроить свой год. А мы с вами создадим мастер-класс, встретимся обязательно. И все это в едином поле творения усилим, запустим, активируем. И тогда импульс творения, импульс сотворчества сделает свое дело. Все наши намерения, они просто осуществятся, проявятся. И Дух нам в этом поможет. Ну что, любимые, благодарим, благодарим, благодарим вас. Как себя как себя чувствуете? Так, что почувствовали? Да, все тела вернулись, да. Заземлитесь, пожалуйста, синхронизируйтесь. Отлично. Ну и если кто-то хочет поделиться, поделитесь. Если нет, мы с вами просто сейчас завершаем наше занятие. Да, смотрите смотрите наше видео в YouTube, делитесь, рассказывайте. Олечка, благодарю. Просто невероятная ты волшебница. Спасибо тебе большое и всей группе. Всем самого лучшего движения. Добрый час. Да, благодарим, Виктория. Доброго всем времени. Пока-пока. Можно я скажу? В общем, не сразу, но почувствовал, это вообще-то очень необычное ощущение, никогда такого не было. Почувствовал поле вокруг себя, как вот, ну, как сироп, вот настолько густое, вот как вот, ну, это даже не как вода, вот как именно вот как вот сироп, густой сироп. Вот такая вот плотность. Просто вот погружен был в это огромное поле. И потом это поле распространилось на матушку землю. И только потом потихоньку проявился цвет. Цвет такой бледно-синий начал проявляться. Благодарю всем.
Прекрасно, молодцы. Ну что, светлого доброго дня. Благодарю вас себе, себя вас. Мы прекрасно.